волшебный мир поэзии поглотил настолько одну нашу участницу сегодняшней встречи. Она молода, она принимает первый раз участие сегодня. И очень хотелось бы послушать ее творение. Это Анастасия Рудь. Встречайте, пожалуйста, ее. Добрый вечер. Ну, я стихи пишу с самого детства вообще-то, но для сегодняшней как бы темы про маму я написала вчера. Вот, хочу вам прочитать его. Родная мама, сердцу радостно с тобой, когда ты рядом, на душе тишь и покой. Уж вечер сонный наступил, а ты в делах, с утра до ночи вся в трудах и на ногах. Приляг, с тобою тихо рядом посижу, ты отдохни, а я твой сон посторожу. Закрой усталые, любимые глаза, мне тебе нужно еще столько рассказать о том, что помню, как ты мне стихи читала, как колыбельные тихонько напевала, как утирала слезы первых горьких бед, и у тебя всегда на все готов совет. От детских сказок шаг за шагом ты вела меня по жизни на хорошие дела. А как я часто не права бывала, и ты все понимала и прощала. Учила правду, зло и радость узнавать. За это все хочу спасибо я сказать. Сейчас я старше, и теперь осознаю, насколько сильно всей душой тебя люблю. А помнишь, мама, когда много лет назад ты показала мне мой первый звездопад, а я, смешная, глядя вверх, не догадалась, что эта бездна твоим сердцем называлась. «Ниже неба» называется стихотворение, ну, а осень вдохновила природа осенняя. Ниже неба как будто стало, опустилась на кленов крону, отражаясь в реке устала, черной мухой кружит ворона. Лес похож на большого зверя, просыпаясь, он шумно дышит, он пока что еще не верит, почему-то не хочет слышать, что его застелил туманом полусонный заблудший ветер. Опоил, как хмельным дурманом, месяц осени на рассвете. Но вот в небе зажегся лучик, будто кто-то открыл оконце. Сквозь висящие низко тучи полилось золотое солнце. И везде, где оно пролилось, пробудилась от сна природа. Эта осень с летом простилась, это резко менялась погода. Вот и ветер совсем проснулся, шевельнулся, расправил плечи, от осенней листвы отряхнулся, разгоняясь, помчался к речке, а затем, набирая силу, все пугая зловещим смехом, хохотал над речным обрывом, разгоняя по лесу эхо. Ну и еще одно. Последнее стихотворение «Зимнее». Накинь платок на плечи, да выйди на крыльцо, почувствуй стылый ветер изнеженным лицом. Заметь бездонность моря за звездной пеленой, забудь о своем горе и душу успокой. Раскрой свои объятия для ночи, так легко, снежинки тают в платье, до лета далеко. Утихомирься, малость, узнаешь ты потом, о чем луна шепталась с жасминовым кустом. Постой минуту тихо, закрой глаза, вдохни. Беда твоя не лиха, от шума отдохни. Пусть в прошлом остаются волнения зимы, и нервы оборвутся под тонкий звон струны. Спасибо.